Всем большой привет, друзья! Добро пожаловать на YouTube-канал «Любимое дело». И в этом видео мы вместе с мастером по плетению из бумажной лозы Светланой Булгаковой представляем вашему вниманию видео-мастер-класс по плетению вот такого забавного бычка, как символ будущего Нового года. Идея полностью принадлежит Свете Булгаковой, и с ее разрешения я снимаю этот видеопроцесс плетения этого бычка. Обязательно заглядывайте в описании под видео, там я оставляю ссылку на группу ВКонтакте Светы Булгаковой, где выставлен фото-мастер-класс по плетению этого бычка. А кстати, на канале есть еще один видео-мастер-класс, можно сказать, наш совместный также проект со Светой Булгаковой по плетению вот этого интересного забавного бычка. Уже немножечко другого варианта, здесь он более объемный, как корзиночка. Обязательно заглядывайте, обязательно сплетите на Новый год себе такое чудо. Ссылку оставляю в описании в верхнем углу видео в подсказках. Плести бычка мы будем из наших любимых газетных или бумажных трубочек. Здесь трубочки у меня накручены на спицу 1,2 мм, и ширину полоски я взяла 9 см. Длина каждой трубочки 35 см. Если вы хотите бычка сплести с кулачками, то тогда за основу вы берете 2 длинных трубочки. Если нет длинных трубочки, то тогда длинную трубочку можно сделать из 2 коротких, просто нарастив их вместе, как сделала это я. Я взяла 2 длинных трубочки, расположила их таким образом, как на видео, дугой, одна на одну. И сейчас я подставляю новую трубочку, немножечко разминаю, чтобы она была пластичной. И этой трубочкой я делаю витки вокруг этой основы. Всего у меня получается 5 витков. И когда я сделала именно 5 витков, теперь я 2 верхние трубочки поднимаю таким образом, как на видео. Закрепляю их прищепкой, чтобы они у меня не торчали в разные стороны и не мешали процессу дальнейшему. Далее делаю переплетение один ряд восьмеркой, и уже на втором ряду я также плету восьмеркой, но здесь со стороны я трубочки не плотно, вообще не прижимаю к стойкам, а где-то их складываю на расстоянии 1,5 см от самих стоек. И вот такие будущие ушки у нас получаются. И после формирования ушек мы плетем тельцем. Здесь все просто, мы плетем обычным ситцем, обычной восьмеркой, одной рабочей трубочкой. Соответственно, по мере необходимости, когда она заканчивается, мы ее наращиваем на новую. Плетем тельцем мы в принципе на одной ширине, но после 6-го ряда я слегка раздвигаю стойки, расширяю расстояние между ними и проплетаю еще 3 ряда. Всего я проплела здесь 9 рядов, заканчиваю плетение тельца, обрезаю трубочку, и этот кончик можно подклеить, а можно оставить так, но осторожно, чтобы плетение само не разошлось, пока мы проделываем следующую манипуляцию. А проделываю я следующую манипуляцию. Отсчитываю от ушка 3 ряда слева и беру трубочку, которая внизу, немножечко проминаю, чтобы она была пластичной, и туда ее продеваю. Затем справа отсчитываю 3 ряда и продеваю правую трубочку внутрь на другую сторону. Затягиваю очень хорошо. Далее формируем рожки, берем одну из верхних трубочек, вот таким образом закручиваем, конец трубочки уходит у нас назад. То же самое проделываем и со второй верхней трубочкой.
Теперь заплетаем спинку. Добавляем одну дополнительную трубочку, она у нас будет рабочей. Несколько рядов мы плетем на основе из 2 трубочек, которые у нас от рожек идут. Затем через несколько проплетенных рядов у нас встречаются стойки, то есть трубочки от рожек у нас встречаются с трубочками от головы, и у нас становятся двойные стойки. На двойных стойках мы плетем буквально пару рядов, затем отводим внутренние стойки в стороны, это наши будущие ручки, и плетем дальше ситцем 8. От этого момента я проплетаю буквально 9 рядов и трубочку продеваю за последний ряд назад, это будущий хвост. И здесь у нас остается самое интересное, мы завязываем кулачки и копытца, вот таким образом, как на видео. То есть делаем узелочки и очень медленно, плавными движениями их стягиваем. Стараемся стягивать их на одном и том же расстоянии. Для этого обратите внимание, чтобы трубочки ваши были обработаны хорошо, чтобы они в работе были пластичные, гибкие, чтобы узелки получились у нас четкие и аккуратные. Распушаем кончик хвоста, то есть я разрезаю трубочку на 4 части и немножечко вот так распушаю. И наш бычок готов. Присоединяем ему глазки и в добрый путь. И вот такое чудо получилось. Огромнейшее спасибо Светочке Булгаковой за потрясающую идею. Обязательно сплетите этого красавца себе на Новый год, и вам он точно поднимет настроение и принесет счастье. Будем рады, если вам понравится это видео. Обязательно ставьте лайки, переходите по ссылке в описании на группу ВКонтакте Светы Булгаковой, и там тоже смотрите фото мастер-класса этого бычка. Вдохновения вам, легкого плетения. Увидимся очень скоро в следующих видео и трансляциях. Пока-пока!